Всем привет! Ford Galaxy, 99 год, 1.9 турбодизель. Значит, резко появился шум передней подвески. То есть гремит именно на ямках, на маленьких ямках. То есть вот даже когда на больших такого удара нету. Сейчас покажу, в чем проблема, что случилось. Проблема оказалась вот в этой резинке. То есть вот она выскочила. Вот. Вот она. Здесь стоит резинка. Стабилизатор поперечной устойчивости. Стоит вот такая резинка. Вот здесь можно посмотреть, как это все работает. То есть вот это вот же скоба, внутри резинка держит стабилизатор поперечной устойчивости. Вот это сюда заправляется, и вот отсюда она выскочила. Вот в чем проблема. И металл по металлу просто лупит. Вот. То есть выскочил вот эта вот штука. Сама втулка сместилась, ее загнуло вот сюда, эту скобу, и сам стабилизатор просто вот так болтался и бил по металлу. Вот в этом проблема.